псалмов. Псалом 35. Спорь, Адонай, с моими наглыми соперниками, Бог, превозмогай моих врагов, сражаясь бок о бок. Вот лад и щит, на, облачись, вооружись и в бой. На помощь мне меч обнажи, не стой же в стороне. Схвати копье, скажи мне, я спасение твое. И опозорь охотящихся за моей душой. И не позволь преследователям взмахнуть пращой. Враги близки, погоня, Бог, подставив ей стопу, своим копьем ей преградив тропу, двинь вспять полки. О, стань их сброд мякиной, взятой смерчем в оборот. Пусть оттолкнет увечья их твой ангел в тот болот. За что их месть? Чтоб предо мной рыть яму, в тайне класть над ямой сеть? Мне в душу лезть сквозь сделанный стрелой меж ребер лаз? Нагрянь же смерть, наждавши, жаждавших, чтоб пал я ниц. Поймай же сеть тебя расплавших, чтоб меня казнить. Лишь близкий Бог, вот кто, вот-вот меня спасет. Ты спас, ты смог, цел остров мой, итог твоих забот. Кто не как ты от мощных, немощных отгородит? Страж бедноты, кто бдит, чтоб жалкий скарб не взял бандит? Вмешайся в суд, когда свидетель лжет. Смешон допрос, мне воздают злом за добро, подл на меня донос. Не я ли, Бог, от хвори выздороветь им помог? Глотка от вин не взял, куска от яств. Мой пост был строг, я в речище носил за них, молясь. Как друг, как брат болел за них, по матери душой так не скорбят. Когда же я упал, их сброд был рад. Сбрелись, терзают, злят, терзают, злят. Вот что забавно им. И хорошо, не в моготу, их забавляет, как лепешку я поднес ко рту, как жалко выгляжу, в слезах жуя. Без дел, без слов ты зришь в полглаза, стоя в стороне, от рыка толп, подобных скопу львов, дай отдых мне. Я восхвалю, восславлю при столпотворении масс тебя. Пусть люд бесстыден в перемигивании глаз. Ага, попал в опалу, мол. Ага, не повезло. Вражда глупа, несправедливо и напрасно зло.
что мой, ведь мой миролюбив. Все рветесь в бой, на кротких мира, взбалмошной гурьбой. Разверзли рты, ага, ага, и дали мы таких давид, как ты. Бог, от меня не прячься в толпах их. Ты, Адонай, ты заступись, устрой мне правый суд. Выйди, оправдай меня, Давида, впрямь ли недосуг? Моя тоска не тяжелит их полые сердца. Ага, ага, недолго, царь, до твоего конца. Одень их в стыд, в кой обнял ты меня, Бог, до поры. Ждут правоты моей большой все, кто душой добры. Пусть за меня стоящий до конца не устает в веселье восклицать вслух, всласть, да возвеличится Господь, чей раб и царь обласкан им, как друг его и гость. Язык мой прав, толкуя легкомысленной гурьбе суть Божьих правд. Бог, я учу их